я пьющий. Крепкие напитки употребляю. А то, знаешь, начинают, там люди придумывают. Так прямо спрашивают там, да? В тесте. Там, сколько там пиваете, сколько раз в месяц, какое количество? Я задумалась, подсчитала так в голове. Официально я призналась. Да, сядь, я тебе подам. Садись, какой стульчик аккуратненький. Все. Сиди, играй. Я на лужу. Сейчас все есть. Угу. Для детей. Хочу все там отметить, что кто есть. Ой, я сок. Воду, кто минеральный, кто что. Минеральный сок и это. Какой такой? Ой, какая рюмочка красивая. Это кому такая рюмочка? Это. Хозяйка. Хозяйка. Мылся сегодня с утра. Брился вчера. Хотел звонить имениннице. Но потом передумал. Все скажу, говорит, за столом. Мне? Давай. Нет, Алёна, тебе подают. Мне подают? Да. Машинку мне подают. Не работает машинка? Ну, давай я посмотрю. Ну-ка, что там такое? Пап, давай, что ты? Все, от нас всегда Валя говорит. Да почему? Ну, скажи ты. Какая разница? Ну, ладно, если он не хочет, это не Лёвушка, не хочет, Лёва. Стесняется. Ага. Лёвик. Стеснительный очень. Нету, я нету батареи. Я хочу такую открытую. Всё. Она поэтому и не работает. Тихо. Открытка талисман. А для того, чтобы было отличный, хороший отдых нам сегодня за этим столом и вообще в этом дому. Поэтому, значит, что здесь написано в этой открыточке? Написано: Галечка, поздравляю с днем рождения. Желаю здоровья, удачи во всех делах, радости, любви, в жизни, счастья во всем. Море и небо, вот здесь вот море, а вот это небо. Символ безграничного счастья. Они передадут вам, Галечка, бодрости и энергии для отличного сегодняшнего отдыха. Приближающий парусник, вот он плывет, олицетворяет скорое осуществление мечты, воплощение романтических надежд. Сердце, вот здесь вот сердце, вот оно, талисман любви, приносящий взаимопонимание, зубов понимание, чуткость, исполнение самых сокровенных желаний. Он сулит вам много интересных встреч и новых друзей. Монеты, вон они светают, срезают везде монеты, символизируют богатство и удачу. Не только приумножают ваше состояние, но оберегают от излишних трат. А голубое небо, вон оно на телевизоре. Да, цвет ясный, солнечной погоды, прекрасное настроение. Мы поздравляем тебя, Галечка, с днем рождения. Твои сваты, Валя, я расписалась, а Эдик без росписи. Спасибо большое. Он сказал поцелуй. А за это надо выпить нам. А мы не против. За талисман, конечно. Я пью стоя, потому что я была тостую. Тостующим. И до дна. И до дна. Правильно. А говорить я стала уже плохо, потому что нет зубов. Я не дотянусь. А почему не чокаешься? Я только не падаю рукой, попробую. И унесли. Ну ладно. Сейчас принесу. Аккуратнее. Ничего, ничего. Аккуратнее. Лучше не испортить. Лёвушка, ничего. Лёвушка, давай с тобой чокнем. У каждого желание свое. А я желаю тебе просто счастья. И остального. Понемногу, но всего. Спасибо. Рыба. Выпить надо. Ты дедушке думаете, слово передавал. Выпить хочется. Но выдыхается у него. Ты прямо заволновался. Волна пошла. В рюмке.
Я стаканами пью. Надо вот таких рюмочек купить. Сразу маляк. Сигарь, хочется поздравить вас с днем рождения. Пожелать, как вот это вино розовое, так и чтобы всегда было здоровье, розовый цвет лица. День рождения у вас весной, поэтому желаю, чтобы с вашей весной, которая настала, у вас было какое-то вот обновление в вашей жизни. Возможно, чтобы вы нашли какого-то человека, который будет вам близок к сердцу. И хочется, чтобы все в жизни у вас складывалось очень замечательно. Ну а главное, чтобы было крепкое здоровье. Поэтому давайте за здоровье. Спасибо. Надо они вот не пьют, а мы это маленькие выпиваем. Ну ладно. Все выпиваем. Только можем. Конечно. Дедушка моряк, у него волнуется. Вот даже не, вот когда тянется, почему-то он начинает дрыгаться. Не дрыгаться, а это наша вибрация. А, волнение. Конечно, я говорю. Более волнуется. Да, я говорю, он моряк, поэтому. Волнение. Поздравления. Вот нашу именинницу как зовут? Галина. Молодец, правильно. Итак, сейчас на каждую букву имени давайте с вами назовем комплимент. Будем смотреть на нашу именинницу и говорить комплимент. Я буду начинать так. Я придумала такую небольшую забаву. Итак, буква, первая буква, буква Г. Гламурная у нас именинница. Так, она А. Дедушка. Так на именинницу посмотри. Да на я А смотрю, какая думаю. Какая именинница на А? Я давай на А. Давай. Аппетитненький. На Л, на Л тогда давай. На Л, на Л. Любимая. Любимая. На И. Конечно, вытянули. На И. На И? Да. Инновационная. Современная, значит. На Н. Они молодые, они современные говорят. Марина, на Н. Ой, что там на Н? На Н. Ненаглядная. Ненаглядная и на А. Оригинальная. Ну, оригинальная. Ну, у нас будет оригинальная. Давайте похлопаем. Хором крикнем. С днем рождения. 3-4. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Спасибо, спасибо. Вот такие комплименты у нас. Спасибо. Выдумали мы. Так. Ладно, мамочка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе быть всегда здоровой. Прожить долго-долго, хорошим настроением, всего-всего тебе, в общем, спасибо, главное здоровье. Спасибо. Вы хорошая мама, мама и дочка, вы очень хорошие, очень. Да? Позавидовать можно. Да, спасибо. Маленько держала. Девочки. Да, не повезло, что дочка такая. Да? Дочка очень хорошая. И зять у нее вот да. Хороший, очень хороший. Вообще хорошая. Вся семья мама, хорошая. Дочка вообще очень хорошая. Левушка, айда танцевать. Я пью стаканами, так что ничего. Теща у меня одна и такая дорогая. Пусть хранит всю жизнь судьба. С днем рождения поздравляю. Пусть здоровье будет век. Жить желаю без страдания. Добрый, милый человек. Пусть сбываются желания. Ой, да, за желание. Правильно. Тут мы уже много здоровья пожелали. Уже. Я сейчас это, мы с Левой сейчас написали. За желание. Да. Я это бы выпили. А я думаю, все вы тренируетесь. Да. Молодцы. А я думаю, сегодня Белозеров, думаю, поэт. Аленка ведь нет, это не наш поэт. А потом оказалось, что Михаил Белозеров. Если дай ему попить, он пить хочет. Ну, Тимофей, он голова работает. Я думал, это Тимофей. Наш Михаил Тарс. Вот, а я вот, сыночка, пока я ей глаза не открыл. Она мне открыла, что не глаза.
У нас же книжка где-то была даже его. Я сдала из нее. С его личной даже подписью. Ты найди, бабушки, да, она сейчас Дерюшева перечитывает, сейчас потом за Белозерова возьмется. Кусковой, думаю, видела Белозерова. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце забились. Мечтами их и песнями мы каждый вздох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Стихами их и песнями мы каждый вздох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эхо пронзит тугую высь. Качнется кубом неба большой звезды снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется кубом неба большой звезды снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мне бы жизнь свою как кинопленку прокрутить на 10 лет назад, чтобы стала ты простой девчонкой, чистый-чистый, как весенний сад. Вижу тень на рисосок, рыжий берег слава стоила. Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Вижу тень на рисосок, рыжий берег слава стоила. Я готов целовать песок, по которому ты ходила. Вот не боится даже, а не держится когда. Весенними ночами часто думаю, что я влюблен. Я сам еще прыгаю мячами, когда окрылен. Вижу тень наискосок, рыжий берег с полоской пила. Я готов целовать песок, по которому всегда летаю на гармошке у прохожих. Найду, к сожалению, день рождения только раз дару. Та-та-та-та-та. К сожалению, Лёва, привет, передавай. Только раз дару. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, конечно, оставит нам подарок 500 эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году.